Вы им говорите, давайте мы будем продавать по 60 прямо сейчас, и мы вам поставим оборудование. Вы, соответственно, как третья сторона вкладываетесь, ООО открываете отдельно свое, вкладываете, покупаете у ребят оборудование за 1,5 миллиона и устанавливаете ее сюда. Вот этот лид они вам сами отдают сюда. Ну, дальше, соответственно, уже считайте окупаемость. Культурный лифт какой. Очень ожесточенная борьба в директе. Натяжные потолки 67-34, натяжные 18. Где call to action? Электрик-сотеки, где call to action? Это где call to action? Ничего нет вообще абсолютно. Вот только единственное ремонта фортиры, все. И то злые конкуренты, смотри, что творят. Правда пробивается. А вот это вот интим-услуги, вот это call to action. Хотя бы конкретика как по 4U какая-то. Так, ремонт, дизайн, сантехника. А вот не русские грузчики. Не русские грузчики. Вот это позиционирование. Отстроился от конкурентов. По трауту, короче, все как это. И рядом надо русские грузчики. Ремонт квартир. Опа. А это дорогую баннерную рекламу заказал. Партнер этого выпуска Фадей Любовецкий. Фадей недавно узнал о связи вашей даты рождения и времени с вашим предназначением и целью. Чтобы узнать подробнее, вам нужно перейти по ссылке Фадея и заполнить анкету. После чего он напишет о вас книгу. Книга будет о вашем характере, о ваших талантах, о вашем предназначении и пути в жизни. Переходите по ссылке, заполняйте анкету, добавляйте Фадея в друзья. Ну а мы продолжаем. Всем привет! Сегодня мы разбираем схему. Я вам сейчас задаю 3 кейса, и вы из нее сами придумываете, какой call to action сделать, чтобы все получилось. Значит, первая ситуация. Сегодня вечерний разбор у камина называется. Первая ситуация. Представим, что вы продаете мобильные приложения, причем продаете мобильные приложения создания, да, крупным e-commerce магазинам. Такие приложения стоят там по 500 тысяч, по 700 тысяч рублей. У вас, как всегда, проблемы с продажами. Вторая ситуация. Вы занимаетесь диодным освещением, и у вас тоже проблемы с продажами, потому что владельцы заводов или менеджмент заводов говорят, что да, все это прикольно окупаемо там в течение 7 лет, но нам это нафиг не надо. И третья ситуация, когда ребята занимаются производством оборудования, которое само генерирует кислород и азот, собственно, и это как конкурент тем, кто сейчас поставляет, собственно, вот эти газовые смеси, соответственно, в баллонах. Вот схема называется такая, что у вас во всех 3 случаях ничего не получается, вы сейчас должны нажать на паузу и родить какой-то call to action, от которого никто не сможет отказаться. И этих call to action 3. Эта схема называется братский call to action, мы долго думали, как назвать. Просто назвали братская схема call to action. Короче, рассказываю схему. Вы приходите, продавая светодиодное освещение на завод, не продавать его с окупаемостью 7 лет, а спрашивайте простой скрипт. Сколько вы в месяц тратите на коммуналку? Человек, допустим, говорит, на электричество, допустим, 100 тысяч рублей. Окей. Вы хотите тратить 50 тысяч рублей? Да, говорит, хотим. Купите оборудование. Он говорит, нет, не куплю, мне долго будет там окупаться, условно, да? Мы говорим, окей, давай так. Мы ставим свои лампы, старые у тебя забираем. Новые лампы, соответственно, ты уже за коммуналку платишь не 100 тысяч рублей, а 75, согласен? 9 из 10 человек согласятся платить на 25% меньше за коммуналку. Плюс свет получается диодный и офигенный. Это первая схема. Вторая схема, при которой, соответственно, вы продаете приложение для e-commerce магазинов. Это вы к ним приходите и говорите, купи приложение за 700 тысяч. Они говорят, нет, нам это не надо. Ты такой, окей. Давайте так, я сейчас для вас бесплатно делаю приложение за свой счет, сам вкладывая там несколько сотен тысяч рублей. Вот, и, собственно, но все 3% на протяжении, 3% на протяжении там 25 лет мы официально договор регистрируем в палате. И как бы на протяжении 25 лет вы мне платите 3% через продаж, через ваше, соответственно, приложение. А приложение после того, как вы сделали, ставите, собственно, вниз главной страницы сайта основного e-commerce магазина, и они оттуда его качают, потому что там дешевле со скидкой 5%. Вот и все, грубо говоря. Это ребята из ЕКБ делают. Светодиодное оборудование в W Plus ребят занимаются, мы такую штуку придумали. И третье, сегодня ребята приезжали, Вадим и Алексей, они занимаются, значит, производством, промышленным производством кислорода, то есть ставят прям такие кислородные установки, азотные установки на производстве, пивное, там, Неспрессо, вот это вот, чипсы Лейс, да, то есть где нужно, нейтральный именно газ, чтобы был, окисления не было. В общем, в чем суть?
Покажи сейчас, Сергей, покажите схему немного поближе. Только крупно, может, да. Вот есть завод. Вот есть, значит, ребята, производители оборудования, Вадим и Алексей. Раньше они продавали напрямую и говорят, не надо покупать баллоны с кислородом или азотом, купите у нас установку и, соответственно, окупите ее за 2 года. Завод говорит, нет, у нас сейчас нет денег, логичный вопрос. Отсюда мы придумали им гениальную схему. Просто вы понимаете, что, то есть они, производители оборудования этого, понимают, что есть завод, который согласен, чтобы им поставили оборудование, условно, в аренду. Условно, они сейчас там в месяц закупают кислорода на 1 миллион рублей. Вот. Соответственно, если бы они купили вот здесь вот это оборудование, то в месяц бы они уже тратили, условно, там 200 тысяч рублей, да? Прикольно, прикольно. Но денег на установку оборудования нет. Поэтому находится третья сторона, условно, третье лицо, которое вкладывает в оборудование свои 1,5 миллиона рублей и устанавливает это оборудование им. Но вот эту разницу, соответственно, вот получается сколько тут? 400. Получается, эти уже платят 600. А вы, как всегда, разницу, ну, собственно, половините между собой до прибыль. И вот отсюда половина сэкономленных денег, и вам половина сэкономленных денег. Мой Торнадо, собственно, тоже так и работала, 4-я схема. Но при этом третья сторона, как бы у ребят была гипотеза, что третья сторона должна им давать некий займ, потому что своих денег нет бесконечной, да, оборотки. Но был риск, что если эта контора банкротится, то, соответственно, как бы вся схема рушится, и ты рискуешь 1,5 миллиона. Поэтому лид отдается независимому человеку, который с 1,5 миллиона, он делает свое ООО, вешает на него оборудование, собственно, и сдает его в аренду вот этому заводу. В этой схеме все офигенно. После того, как одно получится, он второго, третьего, четвертого поставит. Таким образом можно установить, в принципе, вот это оборудование на любой завод. И вот эта схема братского call to action, когда ты говоришь, окей, у тебя нет сейчас денег, тогда просто вот сколько мы во вселенной сэкономим, я не знаю, энергии, денег, ресурсов или чего-то, просто мы делимся с тобой напополам. И, ну, вот самая простая схема — диодное освещение. Фактически уменьшение на 25-30% коммунальных платежей за электроэнергию, плюс у тебя новый свет, и как бы у тебя вот такой длинный проект, да, но который для тебя очень выгодный. Все. Ну вот Настя держит телефон, у нас в гостях Роман Игонин. Оказывается, Роман, ты, в принципе, первый клиент Клуба Хантера. Ну да. Вот, а Роман вообще занимается очень долго сферой стоматологии. У Романа сейчас 2 своих стоматологии. Приехал пообщаться на тему call to action как раз. Скажи, до чего сейчас дошел разговор и что ты можешь людям предложить? Как раз ролик посмотрит 1030 человек, там 10 тысяч с Москвы, кто-то к тебе запишется. Ну, в общем, мы решили сделать эту концепцию в компании. Спасибо, Руслан, тебе за совет. Очень хороший. В общем, сделать бесплатную чистку зубов всем желающим, для того, чтобы они смогли оценить наше качество, наш подход. Вот. То есть я считаю, что это честно и правильно. А Airflow какая-то, ты говоришь? Ну да, я думаю, что мы сделаем чистку зубов ультразвук, либо на выбор можно сделать Airflow. Я приду. С элементами отбеливания, да, то есть актуально будет под Новый год, ну, в принципе, вообще актуально. Вот, для того, чтобы люди действительно могли оценить подход, потому что наш продукт, который мы делаем в стоматологии, вот, лично я им горжусь, то есть приятно, да, там, выдавать, но не все люди могут это оценить, многие приходят на цену, там, на скидки, да, вот. А тут мы как бы сами делаем шаг на сторону клиента, там, да, даем возможность ему прийти, попробовать бесплатно, и дальше он уже может остаться, может не остаться, продолжать лечение у нас или нет, это его дело. Ну, короче, вот под видео я Роме оставлю социальные сети, вы, друзья, добавляйте на всякий случай. Вот. А если вы конкретно хотите записаться на бесплатную процедуру вот эту, то делайте репост, короче, этого видео. Вот. Проверять никто не будет, это вот, на вашей честной совести. Вот. И, я так понимаю, просто телефон какой-то разместим, да, чтобы люди могли звонить. Ну, колл-центр, да, он все сориентирует, подскажет. Ну вот, короче, промокод тоже будет по-братски, там Рома сейчас своих предупредит. И запишитесь на бесплатную чистку. Обычно 1003, да, стоит? Ну, 2700. Да, 2700 обычно стоит, вот как раз получите. Так это ж такой подарок на Новый год. Я вам обещал вам снимать лайв, там не закрываешь аудио. Ребята приехали на встречу, и это тот случай, когда ты, короче, хочешь с ребятами стать партнером по бизнесу.
без приколов. В общем, какая схема? Вадим и Алексей занимаются продажей кислородного оборудования промышленного, которое кислород генерирует, и азот. Таких там 1,5 производителя в России кислорода и еще человек 5 азота. Ну, производители, да, именно. И проблема какая, что есть завод, который сейчас покупает баллоны с сжатым азотом и кислородом, и он дороже, чем производство, собственно, кислорода от ребят. В общем, схема такая, где ты нарисуешь сейчас? Подойди прямо сюда. В общем, есть завод, вот, он сейчас покупает баллоны. Есть, короче, Вадим с Алексеем. Альфа-банк не платил за рекламу. Альфа-банк не платил за рекламу, это замазать и запикать. Пытались продавать напрямую, но как бы у ребят как бы своих там 100 миллионов рублей нет сейчас, чтобы по этой схеме всем поставить. Поэтому они готовы как Ама CRM отдавать лиды, чтобы вы как бы были в теме. Хотели оформлять как займ сюда, но доверия нету никакого. Есть риски, если что-то случится с компанией. А так вы тут свое ООО открываете, вкладываете свои же деньги и получаете готовый бизнес. Одну поставили вокруг второго завода, второй лиджи. Сможете тоже отдать его? Сможете второй поставить? По такой схеме работают из компаний из S&P 500. То есть это Air Product, это Linde, это Air Liquid, это схема вот эта, она не то что какая-то придумана, она работает. Тем людям, соответственно, кому стало интересно, под видео будут ссылки. Вот нам сейчас Роман Игонин приезжал по стоматологии, и на Вадима, на Алексея. Вы их просто в друзья добавляйте, прям в личку пишите, что да, тема интересная, что типа давайте для какого клиента договорились. Примерно, если да, по рукам ударили, поехали. Такая история. То есть, да, все просто. Вот такие простые схемы. Поэтому используйте у себя. Не надо писать, что на ютубе больше не выходят видео по теме, там, про бизнес, еще что-то. Вот это конкретно такое видео. Вот, делайте репосты, если понравилось, ставьте лайки. Ну, если ты хейтер, то ставь дизлайки. Вот, пока есть о чем сказать, будем говорить. И двигаемся дальше. Короче, применяйте эту схему, все будет круто. Сходу, короче.